Короче, ребят, сейчас иду по, ночи, короче, по двору себе, тут хожу, брожу, не знаю, чем заняться. Решил для вас ролик снять. Сейчас могу показать, как я запаркурю. Короче, ребят, смотрите. Короче, запаркурил. Могу даже вот просто в руках держать телефон. Хоп. Оп. Ну, такой легкий паркур. Конечно, я сальто не умею делать. Ну, умею, но без этого, без всякого мототрасса я не могу. Короче, ребят, кстати, объявление. На днях могут заблокировать YouTube, и мы больше никогда не увидимся. Из-за того, что сейчас все... Ребят, я сейчас просто ходил. И сейчас покажу, где был звук. Вот тут. Но вы, наверное, ничего не видите из-за того, что ночь. Как бы у меня и камера не такая, как бы, хорошая. Очень стрёмно ходить. Там у нас их домой. Я сейчас просто слышу какие-то звуки. Короче, ребят, я пришел домой. Было очень страшно, были какие-то звуки. Я очень испугался. Там, вот где батя хранит свои дрова, чтобы складывать в печь в бане, ну потому что у нас там бани есть, все такое. И я не знаю, просто я ходил мимо бани, ну то есть не мимо, а вот около бани ходил. И там все в какой-то листве, вот эти дрова. И, короче, я просто иду и просто слышу какие-то шорохи. Я очень испугался. И теперь мне очень страшно. Кстати, вот эту вот картину я сделал сам. Ну, то есть взял клей, взял картонку, взял пазлы и все наклеил. Точнее, не один, а с мамой. Вот так.